Слышали, что происходит какой-то передел власти, ну что-то еще непонятное. То есть, как бы несколько автомобилей пострадало. У нас конечно... ничего не было. Я был выходной, но я... сегодня второй день работы. У вас все спокойно? А перед этим, что происходило? Вот мы знаем, в длительный промежуток времени как-то вот. А перед этим я слышал, как бы от своих коллег по работе, что конкурирующая служба 1556 ну, приглашала нам выезд. Служба 1556. А вы работаете на службе 1558? Да. То есть служба 1556 пригождала вам проезд, и вы не могли отправиться в куда Ну да, в частности такие. А в чем была проблема? Непонятно, известно так и не определили. Из-за чего, из-за того, что происходило? Но они там не могут в Киеве договориться по парковку а мы ездим, не знаю, вечно. все нормально. Вы нормально приезжаете, вы нормально доезжаете, эти ну, да. стоянки, все у вас как вот, сказать, все. Б... мы слыхали просто, что есть прецеденты по поводу там разбитой машины в Градежске. В, Градежске, в Борисполе, насколько мы знаем, там было то ли Борисполе, надо, там да. резали колеса, вот, вот такая информация ну, что есть. Я слышал, я слыхал, что если мы выедем, вот, ну, вот, когда мы стояли, я слыхал, что если мы выедем, то директор 56 службы обещал нам поднять по дороге машине. Тогда... Угу. А, а, как зовут директора службы 1550? Ты, Василий Михайлович. А, скажите, пожалуйста, вы представляете пожалуйста. службу 1558? Или, или, вы? Работаю. Да, работаю. просто как бы прошла такая информация, что у вас как-то начали бить автомобили в Градиске, там, в Борисполе, а, еще что-то. Я что? езжу на Полтаву. Вы ездите на Полтаву. Вы не знаете, что происходит вообще здесь? Никаких проблем, никаких конфронтаций с... Пока с другой нет. службой, ни с кем у вас нет, все в порядке, вы в Полтаву, все нормально. Как бы, да, работаем, как вот, вот. Все мирно, все спокойно. Хорошо. Богу, Спасибо вам большое. Да. Скажите, пожалуйста, вот буквально недавно возникли какие-то, вот я знаю, у вас вопросы с выездом из Кремичуга. Вот я слышал такой вы как бы служба 1556 преграждала выезд служба 1558. На Киев На Киев, да. Скажите, в чем причина, что случилось? Без понятия. Вы не знаете. Вы, вы не участвовали в этих моментах? Нет. Даже слышали мы такую информацию, может быть, вы что-то знаете буквально недавно в Граде с да, разбили, на знаете, да, а. вы эту информацию. Откуда узнали? Телевидение. Э, телевидение, хорошо. Э, а вообще какие-то, может быть, подробности, кто-то что-то рассказывал? Ну, я думаю, что надо водителю а к... Дать. и таких э, нехороших, дай, отстреливать. Которые разбивают? Да, которые все делают. То есть самозащита, да. самооборона, ну да, да совершенно верно. Я думаю, что в нашей Украине должно быть спокойно. Спокойно, но с автоматом. Ну, если без автомата не получается, то только с автомата да. информация абсолютно разнообразная. Водители, которые работают на этой службе, абсолютно не знают ничего. А простые, престижные громадяны, пассажиры, которые едут в кияшки, жители кияшек просто, они в курсе этой информации, понимаете? А водители как бы вот не знают. Ладно. Прамышевские громадские телопачики. Да нормально нет. все, вы симпатичный, нет. очень мужчина. расскажите, пожалуйста, просто очень интересно. Нам говорили, что мы будем брать, нас разбили недавно автомобиль. Не Это знаю, я не слышал. Вы не слышали да. такого? Да. У вас все нормально, спокойно, мирно. Да. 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 да, ни с кем, ни конфронтации, ничего да. Все. Да. Все, все, все. Все, все хорошо, хорошо да? Слышал, все. Хорошо. Ну хорошо. спасибо. Спасибо вам большое. А бьют только службы. Ну, говорили там 56, но опять же. Одни говорят, звонишь этому водителю. Все нормально, меня никто не бьет. Было не и такое, конечно.